Салам алейкум, любители моды. Канал Дами провел показ мод от самого француза здесь, в Милане. Устраивайтесь поудобнее. Вперед, сука! Buongiorno, сучки, я француз, и сегодня мы представим мои жгучие луки на 2022 год. Вы можете здесь увидеть casual стиль, что-то для прогулки, там еще какие-то разные варианты. Это все будет на 2022 год, друзья. Если честно, довольно неплохо получилось. Мы здесь в Милане, чтобы рассказать вам про мои новые коллекции. Если честно, получилось довольно неплохо. Давайте пригласим наших моделей, и они покажут, на что я способен. Итак, друзья, это наш первый костюм, открывающий показ мод 2022 от француза на канале Demi. Это такой костюм, который я сделал специально для России. Скажем так, это российский парень, так что будьте с ним аккуратнее, если вы на показе мод. Мы пригласили его с России. Костюм называется «Вечерняя прогулка по району». Он специально таких в темных тонах, чтобы он как бы подкрадывался, владелец этого костюма, из ниоткуда и внезапно, скажем, наводил суету, как это принято говорить, в странах, как и там, СНГ, в общем-то, да. Итак, друзья, любители моды, следующий костюм называется итальянский ловелас. Да, я очень много скоропостижно постигал то, что любят бабы, и вывел вот такую неплохую форму. Ну-ка, попозируй, Да. У тебя отлично получается. Модель, кстати, очень прикольная. Прямиком с Италии, да. Угу. Со мной заигрывает, наверное. Патриция. Ты уж прости, но с твоим лицом ты неспроста тут секретарем работаешь. Хо-хо-хо, грозный ебака. У тебя там что-то сзади. Да, там. Угу. Неужели две за ночь? Да, мне нравится этот парень. Один из моих лучших костюмов. Он вроде бы очень прост. У нас в Брюсселе так любят ходить, кстати. Итак, ребята, следующий рук я решил величить мажорик. Итак, этот... Будем, в общем, так у нас цензура, поэтому этот парень... у тебя деньги выпали, идиот. В общем, этот костюм подходит для гольфа, тенниса. Вы знаете, когда у вас слишком много денег и вам нечем заняться, вы начинаете ходить на гольф, пилатес, теннис и подобное. И вы начинаете скрывать свои деньги, типа якобы, ой, зачем показывать всем, какое у меня благосостояние, я хочу, чтобы меня любили за то, какой человек и все такое прочее. Куда ты попёрся, ты свои деньги забыл? Знаете, я надеюсь, у него в жизни, по нему видно, что у него в жизни все хорошо. Надеюсь, у него все ужасно будет, Патриция. Ужас просто. Сраный мажор. Че ты перепёрся за деньгами? Нету твоих денег, ты же понтовался. Они все жадные, поверьте мне, они все жадные на деньги. Ой, итак, девчонка что-то заболталась. Итак, следующий костюм это байкер, друзья. Такой casual байкер. Так, сними свою дебильную краску, идиот. Это показ мод, придурок, ты не на дороге. Спасибо. Не надо так палить на меня, я твой работодатель, я даю тебе работу. Благодаря мне ты покупаешь свой сраный 95-й. И так, посмотрите, какой тонкий стиль. Вроде бы я привнес такую моду и нотку Франции в этих ужасных. Хватит. Ты сюда смотри, тут камера. Господи, больше позер, чем байкер настоящий. Не удивлюсь, если он вообще ездить не умеет. Так.
В общем-то, я привнес, на чем я остановился, привнес такую тесть. Это он показывает, как он разбился на байке якобы. Наверняка ножницами, пока выходил, порезал себе, чтобы ни у кого сомнения не возникло. Так вот, привнес такой casual стиль, немного casual, немного утонченный такой, ну скажите, не типичный байкер, уже потому что всех достали эти куртки с кожаными, вот такие, с красными вставками, а тут, посмотрите, такая синяя, зеленая, такая неплохая, что-то свежее я привнес, потому что в 2022 быть как все не положено. Ну все, иди уже отсюда, иди. Господи, какой же позер. Don't touch me. You wanna fucking eat what? Итак, друзья, следующий костюмчик это такой, ну, скажем, я, если честно, так и не придумал название, можете подсказать мне в комментариях. Он такой заигрывающий, показывающий, что, чтобы меня поиметь, у тебя должны быть деньги. Да, он как бы показывает, что ты как птичка, ты можешь летать. Вы созданы, чтобы летать. Нет ничего невозможного. Обратите внимание, латексные перчатки. Это я сделал, чтобы намекнуть на сексуальный подтекст. То есть, если у тебя есть деньги, то, может быть, тебе перепадет. Советую эскортницам, эскортам вот такой подобный костюм, потому что он очень заманивающий, очень модный и все прочее. Так, друзья, это у нас костюмчик для casual ученых, ботаников и все такое прочее. Никита, обрати особое внимание. Так, ну повернись там, попозируй. Да блин. Господи. Что ты стоишь, как иступ... Да ёлки. Да повернись ты уже, блин, да, посмотрят люди. Да, вот так, стой. Сделай что-нибудь. Так, в общем, такой не... Да что ты показываешь, ты придурок, что... Господи! Да все, давай. Такой casual, рубашка и все такое прочее. Повернись, покажи сумку. Сумку покажи, блин. Да куда? Подожди, мы еще не закончили. Вот так, посмотри в зеркало, посмотри сюда, вот. Все, ладно, вали отсюда, господи. Ты куда пошел? Сюда идти надо, придурок, там гримерка. Эй, да ёлки-палки. Так, следующий костюм это элегант-гопник. Давайте уже закрываться, вы меня, блин, достали уже. Да, у нас во Франции тоже есть гопники, и делают они это все, грабят они вас стильно. Посмотрите, да. Какая разница? Ты что ты штаны опускаешь? Да, есть у них такой косяк, они любят приспустить штанины, да. Так, ну, более-менее позирует моделька. Так. Да, любят они себя, конечно, строить, хрен пойми кого. Они какие-то дерганые. У нас вообще во Франции сейчас новые наркотики пошли. Какие-то синтетические. Опиум кэш говорят. Вот они такие дерганые ходят потом. Скоростной, блин.